Лаос — это вся мощь реки Меконг. Но с недавних пор это и тихая сила поезда. Здесь, когда ты сидишь на улице, это чтобы предложить еду монахам. Это прекрасно. Оба мира показывают, что они нужны друг другу. А в деревнях до сих пор видны шрамы войны. Внимание, внимание! Вход на поле закрыт. Чтобы искупаться в зелени рисовых полей, собрать целый урожай улыбок и увидеть местную версию триумфальной арки в Лаосе, поезд в самый раз. Степ-бай-степ продюксьон при участии Франс Телевизион и Ушуая ТВ. Под стук колес. Ведущий Филипп Гуглер. Лаос – это страна, о которой мало говорят. Мы представляем его как особый мир, глубинную Азию, где пейзажи со своей особой душой, где время тянется невероятно медленно, где все тревоги мира кажутся далекими. Но все же, среди этих неизменных декораций возникла железная дорога. Длинная линия чего-то совершенно нового в стране, которая не знала поездов ни один десяток лет. Эта линия была открыта в 2021 году. Она часть большого китайского проекта «Шелкового пути». Его идея – соединить Китай с Сингапуром, пройдя через Лаос. Гигантский проект. И вот среди полей появились станции. Я сейчас в северной части дороги. Вот и вокзал. Новый, эффективный, массивный, немного по-китайски. Добрый день. Здравствуйте. Пожалуйста, ваш паспорт. Паспорт. Мы проверим ваш паспорт и билет. Спасибо. Сколько народа? Народа много, но все работает. Билеты на поезд в телефоне. Да, можете проходить. Все четко, холодновато, спокойно. Мы ждем поезда в очереди в том месте, где будем садиться. А вот и поезд. Красивый. Здесь его называют скоростной поезд. Он не разгоняется до 320, но 160 набирает. Знаете, что интересно? Поезд пахнет как новый. Когда вы покупаете новую машину, она тоже так пахнет. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно с вами пообщаться? Какое прелестное семейство. Сколько лет вашему малышу? Его зовут Бет. Ему 5. Как он это делает? Вы часто ездите на поезде? Это уже второй раз. А для него первый.
Он первый раз в поезде. А для вас это второй раз в жизни. Поезд в Лаосе — это нечто новое. Да, я больше привыкла к автобусам и думала, что здесь будет так же. Будет трясти, шумно. Мне станет нехорошо. И потом я боялась. Я видела, какие поезда в Индии. Люди за все цепляются, лезут на крыши вагонов. Это меня пугало. Но здесь все по-другому. Не нужно забираться на крышу, чтобы найти место. Да, тут не надо лазить по крышам. Может, вы разочарованы, что нельзя подняться на крышу? Нет, совсем нет. Тем более, что лезть туда слишком опасно. Спасибо вам. Вам спасибо. Пока-пока. Моя первая остановка почти сразу. Это Луанг-Пхабанг. Третий по величине город в стране и, по слухам, первый по своей красоте. Но не будем спешить. Говорят, что лучший способ насладиться Лангхабангом — это сначала лечь спать. Так что я остаюсь здесь ночевать. Идея в том, чтобы завтра встать рано, очень-очень рано, когда вокруг еще темно. В 5 утра. Улицы кажутся пустынными. Но не все. Возле храмов уже толпа. Все улыбаются. Им так же интересно, как и мне. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы так хорошо сидите в ряд. Да, мы ждем монахов, чтобы сделать подношение. А почему так рано? Потому что сейчас у монахов время завтрака. И мы приготовили для них рис. Вы приготовили рис, прежде чем прийти сюда? Да. Мы делаем это каждое утро. Каждый день вы готовите рис с 3 до 4 утра, чтобы предложить его монахам, которые приходят в 5. Это же утомительно. Нет, мы привыкли. Мы всегда встаем рано. Монахи. Вот и монахи. Идут монахи. Невероятно. Все в оранжевом. Это очень красиво. Это удивительный момент. Все в тишине. Мы не смеем говорить громко. Это древняя традиция делиться друг с другом. Все улыбаются, дают монахам рис, лепешки, деньги. В этом есть нечто нереальное. Это прекрасно. Оба мира показывают, что они нужны друг другу. Монахи нуждаются в физической пище, и верующие, которые нуждаются в духовной пище. И в буддизме это своего рода упражнение. Вы должны проявить, вы должны тренировать в себе щедрость, вставая каждое утро очень рано, готовя рис. Это упражнение, утренняя разминка. Я сначала не заметил. Монахи оставляют, кладут в мешки ту еду, которую они получают. С этим надо будет разобраться. И мешки полные. Это последние. Да.
Наступает день. И теперь каждый может заняться своими делами в этом действительно великолепном городе. Десятки храмов, дворцов и, прежде всего, чрезвычайно спокойная атмосфера. Неспешно течет Меконг, жара, старинная архитектура без небоскребов, без пробок. Но есть то, что меня до сих пор беспокоит. Почему рано утром монахи выбрасывают часть полученных пожертвований в мусор? Мне повезло. На следующее утро меня пригласили на завтрак в храме сразу после церемонии подношений. Здесь опять улыбки и мало разговоров. Попробую подвинуться. Простите, можно поговорить? Нет? Ладно. Хорошо. Колокол, и все убираться. Сразу пошли. Теперь можно с вами поговорить? Да. Вы встали сегодня очень рано, в 5 часов утра, и пошли на улицу за едой. Это одно из правил нашего монастыря. Мы встаем рано для молитвы, а затем идем собирать подношения. Это будут наши завтрак и обед. Подношения, которые вы сегодня собрали, были хорошими? У вас есть еда? Есть все, что нужно? Да, мы, монахи, едим очень мало. Мы собрали достаточно еды на день. Тогда я задам, извините, технический вопрос. На улице я видел рано утром, это была не ваша группа, монахи складывали в мусорный бак еду, которую им давали. А что это за мусор? Нет, это не мусор. Когда верующие дают много, и мы уже собрали достаточно, мы оставляем еду для самых бедных и для тех, кто нуждается. Ясно. Все эти молодые монахи, которые живут в монастыре, они все, правда, мечтают стать монахами? Эти молодые монахи, они послушники. Они здесь, чтобы получить образование. Часто в их деревне нет школы. Здесь они точно получат образование. У них будет еда и крыша над головой. А взамен они должны содержать монастырь и следовать его правилам. Жизнь монаха тяжелая или приятная? Какая она? Сначала новичкам бывает непросто, но потом ты понемногу привыкаешь. А сколько вам лет? 26. И во сколько вы пришли в монастырь? Мне было 13, когда я сюда пришел. Когда ты проводишь всю свою юность, с 13 до 26 лет в монастыре, ты не знаешь того, чем живет молодежь в твоем возрасте, когда жизнь наполнена разными приключениями, развлечениями. Вы об этом не жалеете? Да, в 18, в 19 лет было тяжело. Но в монастыре такие правила. Мы не можем выходить. Увы. У меня не было выбора. Теперь уже лучше. Очевидно, что в монастыре особая духовная жизнь.
Как монастырь заставил вас повзрослеть? Чему вы научились и как изменились? Я усвоил 4 заповеди Будды. Первое. Наше существование наполнено страданиями. Страдают все живые существа. Вторая. Надо знать причину страданий. Третья заповедь о том, что страдание не является постоянным. Как и счастье, оно временно. И, наконец, 4-я заповедь — научиться прекращать эти страдания. Буддийские монахи счастливее, чем люди за пределами монастыря. У них меньше ожиданий. После всех этих лет в монастыре вы чувствуете, что обрели мудрость и внутренний покой, а не только какие-то знания. Да. Чудесно. И кем вы хотите стать в будущем? Неважно, лишь бы зарабатывать. Для тех, кто мало ждет от жизни, это не так уж сложно. Когда ты перестаешь быть монахом, ты должен работать, чтобы жить. Если ты не зарабатываешь, тебе будет нечего есть, но тогда вы лишитесь счастья и мудрости. Если вдруг, как и многим людям, будут нужны деньги, у вас появится ожидание. Да, но мои родители стареют. Я должен о них заботиться. Часто монахи уходят именно поэтому, чтобы заботиться о своих родителях. Это будет непростой выбор. Большое спасибо. Слов, немного слов. Но вокруг такая простота, такая естественность. Все наполнено человечностью. Я покидаю Луанг-Пхабанг. Меня ждут большой, новый вокзал и единственная железная дорога в Лаосе. Все битком, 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 битком. Достать билеты сложно. Мне нравятся эти подголовники, как бабушкины салфетки. Добрый день. Здравствуйте. Я бы хотел задать вам вопрос. Когда я здороваюсь здесь, в Лаосе, я не знаю, нужно ли пожимать вам руку или нет. Это принято или нет? Есть те, кто это делает, а другие нет. Здесь, в Лаосе, когда мы здороваемся, мы обычно делаем так. Но иногда между мужчинами мы пожимаем руки. И от чего это зависит, когда вы пожимаете руки, а когда между мужчинами это не нужно? Если мы друзья, хорошо знаем друг друга, мы пожмем руки. Если нет, то так. У вас все так скромно, так сдержанно. Мне интересно, а какие бывают отношения между мужчиной и женщиной? Как это происходит? Мужчины и женщины никогда не касаются друг друга в общественных местах. Но одни дома. Чем занимаются пары, никто не знает. У нас часто говорят, что дома тают свечи. Тают свечи? Что это значит? Это лаосское выражение? Это означает, что когда они дома, бывает очень жарко. Свечи тают. Мне нравится. А какие вообще отношения у мужчин с женщинами? Как правило, деньги в дом приносит мужчина.
Но распоряжается бюджетом женщина. Она все контролирует. Даже если ты заплатишь за выпивку в баре со своего телефона, она сразу узнает. Я слышал, что для свадьбы, если ты хочешь жениться на девушке, которая тебе нравится, нужно оплатить приданое. А что это за приданое? Будто ты, извините за выражение, покупаешь девушку. Как это работает? Когда пара решает пожениться, семьи собираются, обсуждают, все ли согласны, и вместе назначают приданое. Приданое — это деньги, которые пойдут будущей семье. Что будет с этими деньгами дальше? Приданое нужно, чтобы гарантировать паре будущее. Ясно. Это было бы ужасно купить себе девушку. Нет, родители дают паре приданое на будущую жизнь. Это очень интересно. У меня еще 1000 вопросов, но мы уже приехали. Это оказалось очень близко. Зато было очень интересно. Спасибо. Спасибо. Мы достаточно сдружились, чтобы пожать руки, или нет? Конечно. Спасибо. Спасибо. Я выхожу на небольшой станции. Здесь, как всегда, красиво. Я очарован пейзажами Лаоса. Здесь есть такие места, где ты гуляешь по полям, как я сейчас. Все кажется таким мирным, зеленым, спокойным. И вдруг ты видишь рядом это, какую-то странную яму. Похоже на место, куда коровы приходят пить. На самом деле это кратер, образовавшийся в результате взрыва бомбы. Вы только представьте, какая мощность, чтобы оставить такое. Это один кратер, а там рядом есть второй, за ним третий, за ним четвертый. Потому что есть то, о чем мы часто забываем. Мы всегда говорим о войне во Вьетнаме, и мы забываем, что во время той войны больше всего бомбили именно Лаос. По количеству жителей он был самый пострадавший от бомбардировок страной в мире. Соединенные Штаты сбросили на Лаос 260 миллионов бомб за 9 лет. Это примерно 1 бомба в секунду, без перерыва. Лаос так сильно бомбили, потому что вьетнамцы использовали приграничный Лаос как свою базу снабжения. Не говоря уже о тайной войне, которую США вели против коммунистических сил Лаоса. Человеческие потери были ужасные, даже после войны. После окончания конфликта в 1975 году 20 тысяч человек погибли из-за миллионов не разорвавшихся бомб и других взрывных устройств. И сейчас, почти 50 лет спустя, в Лаосе каждый день бригады по разминированию медленно, как муравьи, делают свою бесконечную работу. Здравствуйте! Здравствуйте. Можно к вам подойти? Да, можно. Эту часть уже проверили. Здесь есть ямы. Это яма от бомб, которые недавно взорвались. Здравствуйте. Это впечатляет, когда сюда попадаешь. Ты вдруг понимаешь, как это опасно. Но что меня поражает, мы стоим на возделанном поле. Здесь высажены небольшие деревца. Значит, есть фермер, который работает на этом заминированном поле? Да, это так.
Часто крестьяне не могут дождаться, когда мы все разминируем, чтобы начать пахать. Им нужно работать, чтобы жить, так что у них нет выбора. Поэтому они пашут очень осторожно. И когда находят бомбу или мину, звонят нам. Надо же, быть фермером в этом месте опасно. Что ж, я вижу, у вас целая команда. Они по всему полю делают свою работу. Нам можно посмотреть? Да, конечно. Только держитесь рядом. Все эти ямы, они очень похожи на кротовые норы. Это следы взорвавшихся бомб? Взорвавшихся мин? Это ямы, которые вырыли мы. И нашли куски металла или взорвали бомбы. Они здесь везде. Это очень опасная зона. Во время войны эту деревню бомбили 287 раз. 287 раз сбрасывали бомбы здесь, в этом месте. Это чудовищно. Но что удивительно, жизнь все равно продолжается. Ваша команда помогает людям, это невероятно. И работы еще полно, почти 50 лет спустя. Это безумие. Они работают крайне осторожно. Невероятно. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно к вам? Нет, сюда нельзя, это слишком опасно. А мы можем поговорить на расстоянии? Нет, я потом приду. Сейчас я должна закончить на этом участке. Я должна быть предельно осторожна. Да, понимаю. Теперь можно? Я боюсь пошевелиться. Я впечатлен, это невероятно опасно. То, что вы делаете? Да, это правда опасно. Но на полях так много бомб. Как фермеры будут работать, если их мы не уберем? Браво. И это то, что вы нашли? Это осколки взрывчатки, куски металла, которые остались от взорвавшихся бомб. Да, это можно потрогать? Тяжелые. Ясно. Вы нашли только эти фрагменты? Когда я вижу, как вы копаете своей лопаткой, если вы наткнетесь на бомбу, на мину, она же может взорваться. Это ведь очень опасно. Сначала мы идем с миноискателем. Когда он звонит, мы осторожно копаем. Если это просто металл, забираем. Если это может быть бомба, сразу останавливаемся. Теперь я понимаю, почему совсем рядом, на другом участке, мужчина объявил эвакуацию. Обнаружено опасное взрывное устройство. Мне разрешили подойти, но очень осторожно. Да, там правда что-то есть. Если мы к ней прикоснемся, она сразу взорвется. Она такая чувствительная. Может, не сразу, но они очень чувствительные. И как вы будете ее взрывать? Мы поместим рядом с бомбой взрывчатку и приведем ее в действие с помощью кабеля. Хорошо. Не буду вам мешать. Внимание! Всем покинуть зону!
Внимание! Вход на поле закрыт. Это далеко. Примерно на каком расстоянии? Почти 240 метров. Да, и это минимум для того, чтобы не задел осколком? Да, это минимум. Бомба на глубине почти 25 сантиметров, поэтому нужно быть на расстоянии 200 метров для безопасности. Не знаю, что мы увидим на таком расстоянии. Я вижу, что вы предельно осторожны. Мы готовы, прием. Здесь вы соединяете черный кабель с красным и наоборот. Внимание, внимание! Готовность к взрыву! Это громко, это мощно. Я доволен. Почему? Все прошло хорошо, никто не пострадал. Меня поражает то, что вы делаете. Правда, вы такие расслабленные, улыбаетесь, но при этом все равно серьезные, предельно внимательные. Это чрезвычайно опасно. Но вы все равно рискуете собой. Это же просто поразительно. Мы радуемся после каждого взрыва бомбы, потому что она больше не опасна для людей. И жизнь понемногу возвращается на эти опасные поля. Браво. Большое спасибо. Я вами восхищаюсь. Особенно вашей манерой, такой мягкой, такой приятной, милой и в то же время очень профессиональной. Браво. Большое спасибо. Спасибо. Я снова сяду на поезд на единственной железной дороге Лаоса и приеду на вокзал вечером. Этот немного ретро. Здравствуйте. Привет. Мне нравятся поезда в этой стране. Правда. Вы кому-то улыбнулись, вам улыбнулись в ответ, и это порождает еще одну улыбку. И еще одну. Такой бесконечный круг улыбок. Я бы хотел задать вам вопрос. Я часто слышу, когда лаосцы, говоря об иностранцах, используют слово «фаранг». Что это значит? Мы называем всех иностранцев фаранг. Всех, у кого светлые волосы, большие носы, как у тебя. Всех называют фаранг. Разумеется, когда мы приезжаем в Лаос, нам очень любопытно познакомиться с культурой. Когда вы видите фаранга, что вас больше всего удивляет? Для меня большая разница между лаосцами и французами – это кухня. Французы едят много сыра. Меня это удивляет, потому что я не люблю сыр. Ваши сыры, они слишком сильно пахнут. У нас тоже есть вещи, которые сильно пахнут. Например, ферментированная рыба. Но это я люблю, а сыр нет. Наши сыры и ваша ферментированная рыба. Мне нравится это сравнение. То есть пахнущий кусочек сыра для вас несъедобен? Да, совсем. Я могу попробовать маленький кусочек, но не больше. Первое, что вас удивляет в фаранге, это сыр. Надо же. А что касается мужчин и женщин, нас это всегда интересует, если сравнивать лаосских мужчин с фарангом. Если вы их знаете, в чем очевидная разница? Французы и лаосцы очень разные в любовных делах.
Французский мужчина больше выражает свои чувства. Он больше выражает свою любовь. Он такой нежный, внимательный. У меня был парень-лаосец. Я ему нравилась, но он никогда не говорил, что я красивая. Сейчас я встречаюсь с фарангом, и он всегда говорит... Вы человека. Может, вам попался очень романтичный фаранг? Но есть и другие, и лаосцы могут быть романтиками. Согласны? Или в Лаосе все строже? Я думаю, это потому, что многие лаосцы приехали из деревни. Многие без образования. Они очень робкие и застенчивые. Зачастую дело в образовании. В городах лаосцы не такие застенчивые. Извините, мы уже приехали. Да, все встали. Мне надо выходить. Да, большое спасибо. Вам спасибо. Вот я и в столице, в Вьентьяне. Я изображаю образованного, но на самом деле я совсем недавно узнал, что столица — это Вьентьян. Забавное название. Говорят, что на древнем языке оно означает «песок Меконга». Странно, но Вьентьян расположен только на левом берегу Меконга. На правом ничего. Причина в том, что река — это граница с Таиландом. В любом случае, Вьентьян — это визитка страны, ее столица, но очень-очень тихая, спокойная, с населением меньше 1 миллиона человек. Это лучшее время во Вьентьяне, потому что мы на берегу Меконга. Он там. И влажность Меконга — это что-то. Сегодня, например, официально было 32 градуса, что не так уж много. Но по ощущениям было больше 40, потому что было очень влажно, очень жарко. Поэтому с наступлением темноты все выходят, все гуляют. Вот так, накинув на плечи полотенце, бегают или танцуют, развлекаются. А мы пришли сюда, чтобы полюбоваться ярким музыкальным фонтаном у Триумфальной арки Вьентьяна. Триумфальной арки, которая была построена по образцу Парижской Триумфальной арки с небольшой местной адаптацией. А самое забавное, из чего именно построили эту Триумфальную арку. История довольно удивительная, потому что ее построили из бетона. Именно этот бетон Соединенные Штаты предложили Лаосу, чтобы построить взлетно-посадочную полосу в аэропорту Вьентьяна в начале 60-х годов. Но в то время решили, что будет разумнее построить Триумфальную арку. Я чувствую, что душа Лаоса, его удивительная атмосфера особенно ощущается в деревне, и особенно на юге Меконга, в месте, которое называют страной 4000 островов. 4000 — это слегка преувеличено. Но здесь, в середине Меконга, правда, есть сотни островов, и некоторые из них обитаемы. Здесь царит спокойствие. Жизнь течет неспешно в ритме природы. Все друг друга знают и по выходным устраивают соревнования на воде с соседней деревней.
Я не знаю, кто выиграл. Выиграла камбоджийская деревня. Да, потому что Камбоджа прямо напротив, прямо на другой стороне. Меконга. Да, это вон та деревня. Значит, та деревня — это Камбоджа. Ясно. Вы не расстроились, что проиграли? Нет, мы же друзья. Мы часто видимся. Одна большая семья Меконга без границ. Да, здесь нет границы между нами и Камбоджей. Мы можем спокойно ездить к ним, а они к нам. У вас чудесная атмосфера. Большое спасибо. А еще это место, где я должен рассказать вам одну историю. Интересную историю. Видите эту большую бетонную площадку? Этот мыс, который построили люди на берегу Меконга. Вам это не кажется немного странным, как она появилась? И этот пандус, который словно выходит из реки с этими двумя шкивами, это немного загадочно. И что еще загадочнее? Посмотрите наверх. Там, в глухих зарослях, какой-то большой резервуар. Он похож на водонапорные башни, которые качали воду для локомотивов. А вон там паровой локомотив. Да, вы уже поняли, что это история о поезде. Невероятная история, потому что это история о поезде посреди крошечного острова, посреди Меконга. И, кроме того, о французском поезде. Логичный вопрос. Зачем все это? Причина? Вот она. Это пороги. Страшные, коварные пороги на Меконге. Пересечь их на лодке невозможно. Это серьезное препятствие для торговли. И вот, в 1893 году, во время французского колониального периода, одному военному пришла в голову идея. Когда лодка идет вверх по реке, мы останавливаем ее на этом острове. Мы поднимаем лодку из воды и катим ее по рельсам вверх по течению. Так мы обходим пороги по земле и по рельсам, как поезд. Немного сумасшедшая идея, но она сработала. И даже появилась небольшая железнодорожная компания. Она перевозила лодки, товары и даже пассажиров. Маршрут этой ветки виден и сегодня. Это небольшая дорога, в основном по ней ездят на мопедах. А еще есть этот мост, который напоминает мост через Гаронну. И даже сегодня можно увидеть рельсы. Их используют для самых невероятных вещей. Это конечная точка. Конец ветки, куда приходили поезда, где лодки снова спускали на воду, здесь их загружали. Этот немного странный скелет весь черный. Это каркас-система, которую использовали для разгрузки. И все это прекратилось в 40-е годы из-за дороги, которую построили вдоль Меконга. Она шла в обход порогов. И с тех пор не было поездов, вообще никаких. Черная дыра для поездов в Лаосе на десятки лет. Настоящее возвращение железной дороги с поездом, который идет через всю страну, это 2021 год. Это тот поезд, на котором мы ехали. Пороги Меконга, хотя французам они доставляли немало хлопот, местные жители знают, как извлечь из них выгоду, особенно рыбаки. Рыбаки, что уже не одно поколение приходят сюда, в самые опасные места, на странные деревянные платформы, пытаясь поймать рыбу.
Это ад. И посреди этого хаоса люди. Невероятно. И, похоже, есть тот, кто управляет лодкой, направляет ее. Я не знаю, как он это делает. Он играет с течением. Привет! Эти пороги — настоящий кошмар. Нет, я привык. Для меня это нормально. Нормально. Для него это нормально. А можно мне с вами? Да. Я храбрюсь, но мне страшно. Так? Тихо. Где? Там? Привет. Привет. На дне я вижу что-то вроде водорослей из Меконга. Брюки испачкаю. Надо полностью довериться и не думать. Вот и пороги. Нас несет, несет, несет. Вот это мощь. Господи. Надеюсь, что он справится. Порядок? Да? Все хорошо. Мы уже приехали. Ура! Лучше смотреть со стороны. Привет! Живой? Ты как? Ничего себе. Теперь я понимаю, как это работает. Да, привет. Это своего рода рыбный фильтр. Рыба пытается идти вверх по течению. Но оно слишком сильное. Рыба не выдерживает и спускается. Здесь стоят наши ловушки. А, ясно, рыба пытается подняться, спускается. Опять пытается, и каждый раз вы ее ловите. Это очень умно. Некоторым удается пройти, вырваться из сетей. Им удается пройти пороги. А некоторые оказываются здесь, и мы их ловим. Часто самые слабые не могут подняться. Значит, вы ловите только самую неспортивную, самую слабую рыбу. Нет, даже самая спортивная рыба попадает в мои сети. Это большая рыба. Ей почти удалось пройти пороги. Но она все же застряла здесь, в сетях. Ясно. Это хорошая рыба, это хороший улов. Да, это самая дорогая рыба Меконга. Если мы ее продадим, получим хорошую цену. Поэтому вы выглядите таким довольным посреди всего этого ада, этих порогов. А вы не боитесь за свою жизнь? Платформа может треснуть, вас может унести. Это наверняка нелегко. Нет, я не боюсь совсем. Аварий никогда не бывает? Очень редко. Один раз я перевернулся, но выбрался. Да, это успокаивает. Немного. Эти сети, эти платформы. Что, любой может прийти и поставить свои? Как это происходит? Это заманчиво? Нет, это место только для нас. Это своего рода наше наследие. Здесь ловили наши родители. Теперь здесь ловим мы. Это передается в семье. Из поколения в поколение.
Когда смотришь на это издалека, все кажется адом, что это ужасно, а когда оказываешься здесь, видишь эти улыбки, успокаиваешься. Мы мало знаем о Лаосе. Если коротко рассказать об этом путешествии, достаточно нескольких слов. Простота, смирение, улыбка, кротость. Добавьте к этому великолепную природу и медленно, вы даже не заметите, как Лаос вас покорит.